Вита, ну посмотри на меня. Кривляка. Дай маме кусочек. Спасибо. Что на нем написано, расскажи. Прочитай. Все? Да, еще все. Thank you.
говорить одно, а показывать другое. Я буду просто говорить на иврите. Амен, амар, ласим ядай, аль хорош. Ходи в сторонку. Вита, дай мне резинку. Живет фантазия, что у него кудри длинные. А, вот давай. Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мяч. Давай знакомые стихи. Я люблю свою лошадку, причешу ей шерстку гладко, гребешком приглажу хвостик и верхом поеду в гости. Идет бычок, качается, вздыхает на ходу. Ох, доска кончается, сейчас я упаду. Ты потише так. Спать пора, уснул бычок, лег в коробку на бочок. Сонный мишка лег в кровать, только утром отнесу. Он заблудится в саду, я сама его найду. Уронили мишку на пошла. Оторвали мишке лапу. Дай.
А ты знаешь, вот этот мишка, это, и если у него вот такой шарф, то это называется мишка-король. А если он без шарфа? Ты коляску на пол спусти. Ты ее сначала покорми, а потом посади. Да.
Да. Садись туда. Здесь. Все. Vita. Прыгай.
Красиво, да. А зачем ты все достаешь? Складывай сюда. Сейчас все на пол упадет, видишь? Видишь, как мысли реализуются. Это и так было понятно. Красиво. שוקלט, אנחנו מסיימים את הרביונים. תודה רבה לכם על ההזנה. תודה רבה לרומא פרסלבסקי. יפוך היום. אחריי כרגיל ירון. חיי בוית בערב. אנחנו נפגש מחר בשש בערב ירונים. בינתיים שימרו על מרחק בכביש ועל קרבה בנר. שיהיה לכם ערב מצוין. אני גדי לכם. Мало места. Thank you.
как он делает. Вита, смотри.